Хотела поздравлять тебя с днем рождения из города Гродно. Расти большой, красивой и умной. Дорогая Вера, от всей души хочу поздравить тебя с днем рождения. Желаю счастья, здоровья, успехов, удачи, всего самого наилучшего, исполнения всех твоих желаний. Спасибо тебе огромное за такую чудесную группу. Ты огромная молодец, и спасибо тебе за все, за все, за все, за все. Еще раз с днем рождения. Дорогая Вера, поздравляю тебя с днем рождения. Тебе сегодня уже 16, и ты уже очень большая и старая. Ну, насчет этого шучу. Я хочу сказать, что я очень рада, что с тобой познакомилась. И причем я вычислила, что ты админ до того, как это узнали все. Ибо я хакер. И я очень рада, что мы с тобой вместе админы теперь, что мы сотрудничаем. И, в общем, я желаю тебе хорошей учебы, поступить туда, куда ты хочешь, никогда не болеть. И я желаю, чтобы с тобой были только верные друзья, которые всегда тебя поддержат, чтобы, если есть какие-то люди, которые тебе дороги, но они не твои, что лучше бы они ушли сейчас, чем они потом сделали тебе очень много боли. Я очень сильно тебя люблю. С днем рождения! Сегодня прекрасная дата. Сегодня день рождения прекрасного человечка у Веры. От всей души я хочу поздравить тебя с днем рождения и пожелать тебе всего самого наилучшего, самого прекрасного и самого банального. А то есть счастья, здоровья, любви, удачи, терпения, везения, крепких нервов. Чтобы ты сдала все возможные экзамены и поступила туда, куда ты хочешь, или же продолжила обучение в своей школе. Чтобы ты грустила, но не так часто, а чаще улыбалась. Улыбайся, мир, и мир улыбнется тебе. Чтобы ты любила и была любимой. Огромного тебе тортика в твой день рождения и много-много объятий, много подарочков. И чтобы по жизни с тобой были только верные и преданные тебе люди. Хочу сказать тебе спасибо огромное за твою группу. Это что-то нереально, потому что я обожаю эту группу и зависаю, если честно, в ней каждый день. Ты большая умничка. Ты проделала огромный труд. Мы это очень ценим и уважаем. Отметь этот день на все 100 с плюсом и запомни этот день надолго. Мы все тебя любим, ценим, уважаем и обожаем. Желаю тебе всего самого хорошего, счастья, здоровья, любви, много здоровья, много счастья, много любви, чтобы ты всегда была такой же позитивной. Люблю, обнимаю. Пока. Эй, привет! Я хочу поздравить тебя с днем рождения, а также пожелать тебе счастья, здоровья, удачи и всего самого хорошего. А также посвятить тебе песенку. Меня зовут Дарина Раймер, и сегодня я, как администратор паблика ФОД, просто не могла не поздравить нашего прекрасного создателя с днем рождения. Итак, дорогая Вера, я хочу тебе пожелать в этот день оставаться такой же прекрасной, как ты есть, всегда быть самой собой, познавать новые вершины знаний, открывать новые книги, фильмы, саморазвиваться во всех областях, всегда быть первой и просто радоваться жизни и получать того самого счастья, которое ты заслуживаешь, так же, как и каждый любой человек, который есть на планете Земля. Поэтому я передаю привет с города Одессы, Украина, и поздравляю тебя всем своим трепетным сердцем с днем рождения. Поэтому... До побачення! Привет из города Астрахань. Передаю привет тебе из прекрасного города Кирова. Приезжай! Привет из Курска. Привет из города Минск! Приезжай! Жду! И очень жду. Да, ты поняла, короче, приезжай. Это будет просто встреча двух админов. Прикольно будет. Привет, передаю поздравления из Казани для Веры.